Это овца. У нее теплая кучерявая шерстка. Это ягненок. Его мама – овца, а папа – баран. Это курица. У нее есть перышки. Этот птенец – цыпленок. Он покрыт пухом. Это овца. У нее теплая кучерявая шерстка. Это ягненок. Он кушает травку и листья. Это курица. У нее на голове есть гребешок. Этот птенец – цыпленок. Его мама – курица, а папа – петух. Это кенгуру. На животе у нее есть сумка для вынашивания детенышей. Это кенгуренок. Он пьет мамино молочко. Это тигрица. Ее малыш – тигренок. Это тигренок. Его мама – тигрица, а папа – тигр. Это волчица. Она живет в лесу. Это волчонок. Он живет в норке. Это верблюдица. Она может долго не кушать и не пить. Это верблюжонок. У него длинная шейка. Это овца. У нее есть ушки. Это ягненок. Его мама – овца, а папа – баран. Это птица – сова. Она умеет летать. Этот птенец – совенок. У него есть клювик. Эта птица – уточка. У нее красный широкий клюв. Этот птенец – утенок. Он появляется из яйца. Это собачка. Ее малыш – щенок. Это щенок. Он умеет лаять. Это слониха. Ее малыш – слоненок. Это слоненок. У него большие широкие ушки. Это лисичка. Она живет в норке. Это лисенок. Он сосет мамино молочко, пока маленький. Это курица. Ее детки – цыплята. Они появляются из яиц. Этот птенец – цыпленок. Он покрыт пухом.